Сын экс-акима Алматы Ильяс Храпунов судом США признан виновным. Об этом сообщили в Министерстве юстиции. 6 августа после слушания с исследованием доказательств суд вынес постановление в пользу истцов. Ими выступали город Алматы и АО «БТА Банк». Ильяс Храпунов признан виновным в неуважении к суду. В дополнение к ранее принятому постановлению говорится, что Храпунов обязан выплатить более 220 тысяч долларов. Вдобавок, он регулярно должен отчитываться о своих активах. А также Ильяс Храпунов обязан возместить городу Алматы и БТА Банку расходы, понесенные в связи с его неуважением к суду. БТА Банк и акимат Алматы ранее подали иски против Ильяса и Виктора Храпуновых, доказывая в судах США и Великобритании крупное мошенничество и нанесение ущерба более чем на 300 миллионов долларов. Также их обвиняют в помощи Мухтару Аблязову в отмывании украденных средств.